Приветствую на канале. Сегодня у меня будет видео Mercedes А-класса, 168 кузов. Проблема, вот как слышно, если на видео, что вот такое вот цоканье идет. Будем разбираться, в чем причина. Так, ну вот такое вот лязгание не совсем хорошее. То есть очень похоже на компенсаторы, на гидрокомпенсаторы. Но будем выясняться, в чем причина. Поэтому надо будет разобрать, снять клапанную крышку, снять свой этот воздушный фильтр, мозги. И тогда только доберемся до распредвала и будем смотреть, в чем проблема. Так, снимаю клапанную крышку. Так, вот она. Ну, усилила. Так, смотрим, в чем проблема. Смотрим, в чем проблема. Какой-то рокер. Этот рабочий. Так, выпуск у нас снизу. Сейчас снимаю вот этот вот, скажем, пирог с рокерами. И мне надо его рассмотреть. Гидрокомпенсаторы, то есть звук откуда идет. Поэтому крышки я уже пометил, чтобы потом также и поставить. Все. Что мне надо? Что мне надо? Так, теперь я крышки снимаю. Так, ну вот снял, получается, крышку. И вот тут вот как на крышке такое получается, вот как такой вот задир идет. Нехороший. Вот, и на постели тоже. Вот в постелях получается задир. Вот это крайняя постель. Вот такое. Вроде как и масло всегда свеженькое, все заливается. Вот оно видно аж. Постель надо менять, что. И крышку. Сейчас посмотрим, что с распредвалом. Так, а в распредвалу вроде никаких задиров нету, ничего. Кулачки целые. Все, кулачки целые. Так, а что с гидрокомпенсатором? Еще посмотрим. Вот гидрокомпенсатор этот крайне рабочий. Этот ролики шевелятся. Шевелятся. Я думаю, что проблема в роликах будет, но совсем по-другому. Так, получается, что... Так, что-то вот этот мне не нравится, как-то они должны двигаться. Или наоборот жесткие. Вроде рабочий компенсатор. Вот этот вот мне не нравится. Вот этот может быть изъян от него, вот это вот. Он двигается, то есть он не должен. Руками ты его не должен ужать, как вот эти стоят жестко. Вот они. Этот рабочий. Этот на подходе. Этот рабочий.
Вот получается два компенсатора. Раз. И второй. Вот этот похоже. Или какой? Вот этот вот. Вот не рабочий. Продолжаю снимать видео. Вот я раздобыл новую вот эту вот постель с с рокерами. Вот. И мне вот проблема была, что вот с крышкой вот этого вот первого цилиндра. Вот сейчас я ее покажу, напомню. Вот здесь вот такой пошел задир вот здесь вот. Вот. И вот здесь такая, ну, как бы выработка приличная. То есть я уже не буду ставить. Но у меня проблема была в чем, что... почему разобрал? То, что подсокивание было. То есть компенсатор какой-то ляпал. Я купил вот новые эти постели. Они со старыми гидрокомпенсаторами стоят. Но они уже... они не рабочие. Вот, то есть они все как бы мертвые, вот эти вот компенсаторы. То есть мне надо что сделать? Я не хочу доставать компенсатор отсюда с рокера, потому что, как я помню, последний раз я это делал, у меня он развалился, и все, я его не мог его собрать. Поэтому я хочу поступить другим способом. Достать... здесь такие стоят две штифта, такие, как бы релинги, или как тут назвать, такие вот полностью на всю длину. Тут стоят стопорные кольца, я достаю полностью этот релинг и достаю по одному рокеру и перекидываю сразу вот на эти постели. Не знаю, правильно или неправильно, не каждый день это делаю, но мне кажется, что лучше, чем потом покупать все эти гидрокомпенсаторы. Плюс у меня вот в этой старой постели только один, точнее два гидрокомпенсатора не рабочие. Вот этот вот не рабочий, вот я руками вот нажимаю, вот он не рабочий. Вот он за него и как бы происходит как бы стук такой. И где-то второй был у меня вот с этой стороны. То есть я заказал себе два новых гидрокомпенсатора, и тогда я буду их менять. Теперь моя задача что сделать? Подготовить, снять направляющие эти как бы... Вот здесь стоят стопорные кольца. Вот одно стопорное кольцо. Сейчас посмотрим, что с другой стороны. Они с двух сторон стоят стопорные кольца. Поэтому вот сюда. Это достается у меня в эту сторону. А та будет доставаться в ту сторону. Поэтому вот здесь стопорное кольцо я достаю отсюда. Все, достал. Вот два стопорных колечка таких. Теперь надо взять молоточек и какую-то длинную наставочку. Я буду доставать рокера. Какой штырь я взял? Может быть, можно покороче было, но то, что нашел. Так, ну вот и видно, что у меня пошла эта направляющая. Вот она. Здесь такое вот стопорное кольцо. Плюс подача масла идет через него на рокер. То есть как бы сама такая очень хитрая штуковина. Так, вот, все, я его пошел, и у меня рокера начали отваливаться. По одному. Есть. Все, рокера эти тоже, кстати, дефицитные идут. Поэтому я их выбрасывать не буду. Они, может быть, когда-нибудь кому-нибудь пригодятся. Теперь, что у меня следующее? Теперь я достаю с другой стороны. А тут у меня достается в ту сторону. Почему как-то так получилось, такой вот. Вот даже без ударов. Все. Есть. Теперь рокера. Есть. Сейчас сделать. Мне кажется, надо пойти промыть бы. Пойду помою. Продую трубку эту по очереди. И потом буду переставлять эти рокера вот на эту постель. Так, получается, вот эта вот старая, скажем, постель. Я буду доставать с нее эти рокера и переставлять тут. То есть я достаю
Что-то как-то здесь не хочет особо. Есть один стопор. И с этой стороны. Теперь я достаю рокера. Все по той же схеме. Не хочет идти пока. Сейчас чуть-чуть молоточком. Так, один рокер есть. Так, вот. 4 рокера есть. Сейчас я могу их сразу переставить. Рабочие полностью, все ролики крутятся. 3. А где четвертый? Четвертый вот. Все. Вставляю сразу в новую постель. Ну, скажем, бэушная, но значительно хорошая. Так, это доставало я со стороны вот так вот. Получается, вот я новые гидрокомпенсаторы достал из рокеров. Сейчас немножко маслицем заливаю. Это новые у меня они уже, иновские. Маслице, чтобы пошло туда в них, чтобы потом по сухому чуть. И вот вставляю туда его. Сейчас надо чуть силу приложить. Оп, все, на месте. Есть. Теперь второй, который я уже подготовил. Вот у меня выпала туда шайбочка. Вот эта шайбочка. Ставится он. Тут вот есть отпечаток такой. Это от гидрокомпенсатора он остался. Поэтому, если кто будет менять, обратите на это внимание. То есть, как бы можно не паниковать. Оп. Вот он перевернулся у меня не так, как надо. Поэтому еще раз я его магнитиком сейчас подцеплю. А вот на этот раз все, стал как надо. Теперь новый гидрокомпенсатор, чуть масла и вставляю на место его. Так, ну вот дело подошло к тому, что надо поменять компенсаторы. Вот у меня их 8 штук получается идет. Я вот заказал новый комплект. Иновские. Вроде как бы считаются хорошие. Вот такая коробочка. Вот. И теперь мне надо старый компенсатор извлечь. И буду по очереди вставлять. Сейчас я открою, посмотрю, что тут. О. Чуть-чуть вот так надо открывать. Вот, и надо будет перед тем как ставить его, в любом случае надо будет его наполнить маслом. У меня масло есть хорошее, Oral. Было такое масло хорошее. Поэтому теперь сейчас буду по одному гидрокомпенсатору плоскогубцами буду пробовать доставать. Оп, вот он достался. Теперь что? Я его пока в сторонку. Беру новый. Масленка и забиваю маслом его. Все. И туда тоже маслица можно чуть-чуть. Все, и вставляю. Вот я один поставил. Теперь следующий. Промазал.
Вот маслица новенькая. И следующее вставляю. Чуть-чуть, когда новенький не хочет лезть, вот, оп, о, все. Все, стал. Следующий. Достал. Масло. Обязательно масло не забывать. Потому что пока оно закачается, чуть-чуть сильнее. Угу. Пока не хочет. О, все. Есть. Следующий. Есть. Старые как-то получше достаются. Масло. Есть. Следующий. Масло. Есть. О, что-то не хочет это чуть-чуть помочь. И достал. Следующий. Масло. Есть. И вот последний остается. Гидрик. Оп, есть. Последний. Есть. Все, поставил. Теперь осталось все это аккуратненько протереть, чтобы какая-то песчиночка, грязь не попала. И пойти, устанавливаю, уже на голову буду ставить, скажем, эти постели с гидрокомпенсаторами. Масло зажимать и все, запускать мотор. Теперь сейчас уже начинаю действовать ключом, уже с трещоткой. Вот у меня пристегивал хомутики на распредвалу, чтобы он никуда не ускакал, чтобы стоял по меткам. При зажатии крышек рекомендую покручивать слегка двигатель. То есть что это надо делать? Получается, подонкрачиваем колесо, включаем пятую передачу, поджали, подкрутили, поджали, подкрутили, чтобы там все начало под крышками, под этими, под бугелями, чтобы это все как бы масло начало ходить, работать, чтобы не просто сейчас зажать на силу. Так, ну вот, все, уже начинаю уже зажимать крышки. Начинаем с центра. Я вручную все кручу, грубо говоря, никакого у меня динамометрического ключа нету. Вот. С центра и уходим посередине, по крышкам, по бокам. То есть, соответственно, на постели капаю масло, чтобы обязательно было масло. Так обильно, чтобы, ну, чтобы тоже на плоскости прижима не выпадало. Вот именно вот здесь, чтобы оно не стояло, потому что тоже может повлиять на качество зажима. Все, и крайне вот так вот потихонечку идем, поджимаем. Все идет вручную, без ключа какого. Поджал, и все, теперь опять центр, и пошел вот так вот. Центр. Так, ну вот все полностью зажали все
крышки эти. Теперь будем ставить клапанную крышку, и как бы уже дело подходит к завершению. И потом будем пробовать заводить. Так, ну что, вот распредвал зажал, все идеально, зажался. Эти, как его, метки, никуда ничего не сбилось, поэтому сейчас вот у меня клапанная крышка. Помыл я ее, была грязновата. Сейчас вот чистенькая такая. Вот стоит датчик распредвала, я его тоже как бы протер растворителем. Как бы все должен работать, поэтому все, вставляю на место. Так, ну вот, запустили мотор. Сейчас уже там обгорает все от масла, то, что там ковырялись. Но звука уже, лязгания этих компенсаторов пропал, то есть нету, то есть помогло. Плюс эти постели еще новые поставили сюда, и вот как бы мотор нормально работает. Попробую погазовать. Попробую погазовать, как будет работать.